Вот смотрите, такой вариант получается. Я не пробивал фундамент. Фундамент не был разрушен. Ну, решили вот так сделать. То есть напрямую выбили трубу. Здесь она в траншею утопится. И дальше вот пошла и в яму. И тут закопается. Как вообще вам такой вариант прокладки канализации? Ну, понятно, это все остальное пеной и раствором замажется.